Добро пожаловать на YouTube-канал Радио Бизнес FM Краснодар. От первого лица на Бизнес FM Краснодар. В гостях первый заместитель исполнительного директора Фонда развития бизнеса Краснодарского края Сергей Храполь. Добрый день, у микрофона Олег Тихомиров. Времена для российского бизнеса настали неспокойные. Двухгодичная борьба с пандемией сменилась обострением ситуации в связи с санкциями со стороны недружественных западных государств. Поэтому на первый план по степени важности для общества выходят институты поддержки отечественного предпринимательства, такие, например, как Фонд развития бизнеса. Сегодня в нашей программе принимает участие Сергей Храполь, первый заместитель исполнительного директора Фонда развития бизнеса Краснодарского края. И говорим мы о том, что может сделать фонд для поддержки предпринимателей в нашем крае. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте, Олег. Давайте сначала все-таки расскажем, что такое Фонд развития бизнеса Краснодарского края. Фонд развития бизнеса Краснодарского края – это один из фондов, расположенных в Краснодарском крае, который занимается, простыми словами, поддержкой предпринимателей в Краснодарском крае. Какие существуют финансовые инструменты, условия этой поддержки? Финансовую поддержку наш фонд оказывает в виде поручительств по кредитам, займам и банковским гарантиям. Иными словами, субъект малого и среднего предпринимательства обращается в банк за кредитованием, либо фонд микрофинансирования Краснодарского края, либо фонд развития промышленности Краснодарского края, и, например, требуется либо займ, либо банковская гарантия, либо кредит. И в случае недостаточности залога, то наш фонд готов выступить поручителем вместо залога. И лимит на субъекта до 60 миллионов рублей. Возникает сразу вопрос, какие условия, то есть за кого вы будете поручаться, за кого нет? Будем поручаться за предпринимателей, которые зарегистрированы, осуществляют деятельность на территории Краснодарского края. Это минимальный нокаут-критерий. Не должна компания находиться в стадии банкротства, не должна компания иметь задолженности по налогам и сборам свыше 50 тысяч рублей. Это минимальный нокаут-критерий, который мы выставляем для предпринимателей. Существует еще достаточно широкий спектр нефинансовой поддержки. Скажите о видах этой нефинансовой поддержки. У нас несколько направлений нефинансовой поддержки у фонда. Одно из направлений – это Центр поддержки предпринимательства, где мы бесплатно оказываем ряд услуг для предпринимателей Краснодарского края. Это и мы можем бесплатно сделать и бизнес-план, мы можем сделать бесплатно фирменный стиль, мы можем сделать бесплатно маркетинговые исследования для предпринимателей, мы можем помочь выйти на маркетплейс. Это обучающие различные мероприятия, и эти мероприятия бесплатны в рамках Центра поддержки предпринимательства. Также у нас есть коворкинг, иная поддержка тоже бесплатная, где предприниматели могут бесплатно находиться на рабочих местах по адресу город Краснодар, улица Трамвайная, 2/6. Там у нас есть безлимитный доступ в интернет, рабочие станции в виде МФУ, полный доступ, где также предприниматели могут посредством общения между собой находить новые знакомства. Но у нас есть еще Центр сопровождения инвестиционных проектов, тоже подразделение, которое на безвозмездной основе оказывает следующую поддержку. Мы можем для инвесторов, которые планируют реализовывать инвестиционные проекты на территории Краснодарского края, мы можем помочь подобрать земельный участок для реализации инвестиционного проекта, поможем подключить коммуникации, именно консультационную поддержку можем оказать от подключения, поможем преодолеть бюрократические проволочки при реализации инвестиционного проекта. Также у нас еще есть инжиниринговый центр, это у нас подразделение, которое занимается поддержкой производственных компаний. Там мы можем сделать уже на софинансировании. 20% за услугу платит предприниматель, 80% оплачиваем мы за услугу. Здесь уже на софинансировании. Здесь такие у нас услуги, как сертификация, испытания, это технический аудит, это финансовый аудит, управленческий аудит, цифровизация, это модернизация производства, консультационная поддержка для модернизации производства. И еще одно подразделение у нас – это Центр прототипирования. Это у нас производственное подразделение, где у нас есть парк 3D-принтеров различных, есть у нас 3D-сканер. Мы поможем реализовать идею для предпринимателей. Грубо говоря, может предприниматель прийти к нам на листочке нарисовать, какой макет, чего может сделать. Мы поможем сделать и сканирование, и макет, и конструкторскую документацию поможем сделать. И также мы можем распечатать все на 3D принтерах.
Вот эта услуга, она платная или бесплатная? Эта услуга, она является платной, там льготный прайс для субъектов МСП, которые зарегистрированы на территории Краснодарского края. От первого лица на Бизнес ФМ Краснодар. В гостях первый заместитель исполнительного директора Фонда развития бизнеса Краснодарского края Сергей Храполь. Помимо того, что вы перечислили, существуют еще и мероприятия, существуют конкурсы. Вот об этом расскажите, пожалуйста. Фонд регулярно проводит мероприятия для предпринимателей. И, так, например, в прошлом году была проведена школа молодого предпринимателя «Бизнес молодых». Также у нас проводился фестиваль маркетплейсов, также проводился бизнес-лагерь для самозанятых, бизнес-лагерь для субъектов МСП и прочие различные мероприятия. Регулярно проводятся. О наших мероприятиях, которые будут проводиться, вы можете узнать, если подпишетесь на наш телеграм-канал, либо вступите в группу ВКонтакте. Мой Биз 93. А есть ли какие-то истории сотрудничества, или, как принято сейчас называть, кейсы, связанные с деятельностью фонда? Вы знаете, каждый год огромное количество предпринимателей получает поддержку из различных сфер. Это и производители, и инвесторы, это и компании, которые заняты в туризме, и в сельском хозяйстве, и в торговле. И мы оказываем огромное количество поддержки. Так отдельно никого не хотелось бы выделять, чтобы никого не обидеть. Но мы проводим огромную работу по поддержке предпринимательства в рамках тех мер, которые мы можем оказывать в нашем фонде. Делаем это очень профессионально, как мне кажется. Каким образом предприниматель может обратиться за помощью в ваш фонд? Можно либо к нам позвонить в фонд, это по номеру 8 800 707 0711. Можно написать на нашу электронную почту info@gfkuban.ru. Можно написать нам в группе ВКонтакте, можно написать нам в Телеграм, можно прийти к нам в 2 локации, либо на Трамвайную 2/6, либо на Северную 405. Абсолютно любым способом, главное начать контакт. Я напомню нашим радиослушателям, что в гостях у программы «От первого лица» был сегодня Сергей Храполь, первый заместитель исполнительного директора Фонда развития бизнеса Краснодарского края. Спасибо большое, Сергей. Вел программу журналист Олег Тихомиров. Всего доброго.